Мы бродили, и наше брожение впитывал город. Пузырьки били в нос ему будто бы от игристого. И смывал он дождем макияж с ярко-желтых заборов, оголяя тела их до чистой древесной искренности. Мы гуляли и слушали стерео, стереотипы, забивали в нас псевдоразумные сваи и стали, прививая нам чувство вины, мол, мы те еще типы, а могли бы стать теми, кем так до сих пор и не стали. Вспоминали, очнувшись, что надо жить так лишь, как окнам, без попыток стать чудо-принцессами или принцами. Им дано от рождения желание заглядывать в окна, ну а нам защищать свои смыслы, мечты и принципы. Ты закуришь, а я закатаю повыше юбку. И поможем нести сумки бабушкам до подъезда. Пусть подумают, что наркоманы и проститутки, может, сделаны не из совсем уж плохого теста.